передней и хвостовой частях самолета. Ближайший аварийный выход может находиться позади вас. При выпадении кислородной маски потяните ее на себя, прижмите к носу и рту, дышите нормально. Путешествуя с ребенком, обеспечьте маской сначала себя, затем ребенка. Ремень безопасности должен быть пристегнут и затянут. Когда включено световое табло, пристегните ремни. Чтобы отстегнуть ремень, поднимите крышку замка. Использование аварийно-спасательного оборудования детально изображено в инструкции перед вами. Рекомендую ее изучить. Ladies